спасибо за лайк предыдущий эфир случайно закончился так бывает в жизни Но случайно закончился и все как так получилось я посмотрел. Коля привет я таких эфиров вел и он случайно закончился печально там 40 людей было жесть Ну, я со светом їзджу, вже 1 вересня прошло, але я со светом їзджу всегда, не тільки 1 вересня. Бо у мене перезаряд. Того до да, свят є. Это стопудок. Леночка, привет! Еще раз. Предыдущий эфир случайно закончился. Абсолютно случайно. Олег, привет! Глобально. Не знаю. Глобально солнце светит. Значит, свет точно есть. Ёсель красавец, галка я А я случайно эфир предыдущий закончил. Я даже не ожидал, что с другого телефона, если я что-то нажму, то он закончится. Это было неожиданно для меня. Как жизнь, Олег? Ч ты, как ты? Давно не чувствуешь. Ясненько Коля Сто років что собі? Не, лунатик. Это длинная история. Никто не знает, что ты имеешь в виду. Да ты только приветствуешься, что ты такие вот тебя приветствия, что ты такие вообще ты написал. Хорошая Леночка. ты что знаешь об этом? Вампир, лунатик. Не мал ничего плохого в виду, ну. А я там, не знаю. Имел ты, не имел. Это только Бог уже знает. Ясно, Толя, хорошо. Ми вирішили їсти менше м'яса і жирного. Купили помідор вдома, хороший помідор, перця, банани, фобіща, виноград, точніше все кроме м'яса. Хоча тунець, по суті, томона щита да, за м'ясо. Хорош, на. Надь... Дякую, досі нічим у Вранці в нас є... Но ще йдуть періодичні. Ну погода пасмурна. Погода тяжела. Вранці был дождь, потом перестал. Десь так часов 8, наверное, уже перестал идти. Какие 8? Еще, не 7 не было, как перестал. варенье, тяжелое в последнее время. Можем много мяса ему. Ты так подумал. Разживы чуть овощи, да там фрукты всякие есть. А не, я такого не вижу. Анночка, ты о шо? Про шо? Анночка, а Анна наму. Ничего себе. Какие слова я таких не знаю. Ляда. Добрый день. Хорошо. Добрый день, да. Я принял нет муравас. Не экватор пол не пересекал. Э -э, Артемовой бабушке две молока и полкилотвор на неделю. Mm. Oh. не буду. Да, да. И все хорошо, все отлично. Да. А, а на дня надо побачить. Я сам отсюда вот. Она на know you. You know me. You don't know you. No, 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 no. Ага, я понял. Серега в уши только в пирата по моряка. Символ. Тресе тяжело читать. Шо? А символ, что он пересек экватор или прошел другие опасные морские маршруты. Ясно. Значит, я моряк, який типа, пересекал экватор. Ээээ... -э -э -э. а на Ананана. девиз, Я пират, байкер и рокер. И этот панк и маргинал, наверное, тоже, чтоб это не значило <laughs> это слово. Кого у меня сережки в ушах. То есть все звезды зашли в ряд. пришу и по звездах пришел сигнал от Бога. сказав: Дима, если ты не сделаешь сережки, то ты не Дима. Да, я такой, ну вот окей. А кто я такой, чтобы Богу перечить? Все же надо было пить эти таблетки, которые врач приписывал. Ты Ну, ты через минут 25-30. Еще надо Конечно. Да я ж и кажу, рассказываю. Вот так все звезды зашли, прям и такой я, и пират, и рэпер, и рокер, и панк, и байкер. И Бог сказал: "И что я? Все деваться некуда." Так что как-то так. Какая разнообразная личность, да? красиво отмечать. Мы проезжаем очень красивое место. Клены, желтые, дубы, дубы. В общем, сплошна красота. Смотришь и прям радуешься. Не, Сережа, не. Нет, там слева вот дубу. A estrava o Вот точно, еще и козак. Стоп-удоп, наверное, но не точно. Василий! Привет, родной! Стоп, туда в поле! Алишер, Привет! Хаю хай, з вами Іван Гай. Ну это не точно. Я нікуди не пропадав. Ютуб не форсить моє відео, сам є мене знаходьте. Он не, ну, не поширяє мої ролики, ви їх не бачите. Находьте мене в поиску. Захраняйте десь собі, щоб моно було хаці, відкрив і смотриш. Спасибо, Коля, за поддержку Все, роднюли, дальше не на связи Спасибо вам, что были со мной Ставьте лайки, подписывайтесь Это очень важно А я поехал дальше Хоть-то через два дня буду опять